При зажатии гайки на колоколе в заднем вариаторе на скутере начинает зажимать, клинить заднее колесо. Как решить эту проблему? Я вытащил у токаря такую шайбочку, которая по ширине 2 мм, а наружный ее диаметр совпадает с внутренним диаметром подшипника, который стоит на торг-драйвере. Вытачиваем такую шайбочку, одеваем ее на вал. Одеваем сцепление. Затем колокол. Добавочно я еще промазываю резьбу фиксатором для резьбы синего цвета. Теперь можно смело зажимать гайку. Она не зажмет колокол. Шайбочка не даст его зажать. А фиксатор резьбы не позволит раскрутиться гайкой. Столкнувшись с такой проблемой, я обыскал весь интернет, не нашел по этому поводу никакой информации. И поскольку эту проблему легко обойти таким образом, я решил выложить, может кому-нибудь пригодится.